Подготовка. Первое. Вымыть. Блок цилиндров, поддон, головка блока цилиндров, болтики-гайки. Второе. Покраска. Блок цилиндров, поддон, крышки верхняя и нижняя карта расцепления. Третье. Подготовить прокладки. Для экономии куплен паранит. Четвертое. Кольца. Кольца, маслосъемные колпачки, сальники, прокладку ГБЦ, герметик, болты ГБЦ, термостойкие краски для двигателя, солярка для промывки и так далее. Сборка. За неименем спецстанка для проточки, подбор осуществлялся всех колец под каждый поршень. Зазор колец 0,3–0,45, максимальный зазор 1 мм. Установка коренных вкладышей. Принято решение установить родные, так как толщина допустима. Установка малых полуколец. Для установки трущихся деталей использовалось специализированное сборочное масло. Моменты затяжки резьбовых соединений. Болты головки, первый проход 40, второй проход 60, третий проход 75, четвертый проход 1/2 оборота снова затянуть после пробега 1000 км. Болты коренных подшипников 65. Болты шатунных подшипников. Болты обычные 45, прилегающая поверхность ГАЭК смазана маслом. Болты деформируемые 31/4 оборота снова затянуть после пробега 1000 км.
меняется. Давай. Все. Спереди сальник еще. Так, 85, по-моему.
275. А там же в 4 проходит. Вторая. Ставим 125. It's not a game, it's a rich thing.